Здравствуйте, уважаемые телезрителя и любители мототехники. Сейчас я хочу продемонстрировать сигнализацию, которую я купил через интернет. Сигнализация называется X-Men, двустороннюю связью. В предыдущем своем видео я показывал распаковку этой сигнализации. Сигнализация работает замечательно, мне нравится. Сигнализация, радиус действия примерно проверял метров 100. Точно есть, даже больше, метров 100-150 на открытой местности. Ну, это я считаю нормально. Сигнализация. Так, что мы имеем? Мы имеем брелок с двусторонней связью с ЖК-экраном, но есть и другой брелок, он у меня дома. Здесь 3 кнопки, там 4 кнопки. Так, сейчас я вам покажу, как это все работает. Так, выключаем. Ключа нету в замке зажигания, как видите. Заведем с помощью этой сигнализации. Как видите, мотоцикл завелся с первого раза. Глушим также. Вернее, также, только другой кнопкой. Двигатель заглушился. Так, следующее, что я хочу показать вам. Так, включаем. Хова, зажигание, врубаем, заводим стартером. Стартером мотоцикл у нас завелся, все работает. Мотоцикл глушим по поводу брелка. Можно даже заглушить его, когда ключом завився. В любом случае можно заглушить на расстоянии. Средняя кнопочка, разъемный замок, глушим. Есть такое дело. Так, что еще интересное я хочу вам показать. Ну так, как ставим на сигнализацию. Так, ставится вот так, нажатием одной кнопки. Нажал, один раз подал звуковой сигнал, сидит на мотоцикл на сигнализации. При этом блокируется двигатель, то есть его на сигнализации завести невозможно. Так, ребятушки, врубаем. Второй раз. Это я только что отключил сигнализацию и подалось 2 коротких звука и поворотники замигали. Так, ставим на сигнализацию. Есть 4 режима чувствительности в мотоцикле. Ну, чувствительности на мотоцикле его установленной сигнализации. Так, сигнализация очень чувствительная. Ложим. Давайте вот так сделаем, чтобы вам было видно. Вот. Видите, ЖК-брелок начал вибрировать, и экран засветился, и ну, он чуть-чуть уполз по баку, ребята. Так, при этом я чуть-чуть усилие применил к баку, ну, чувствительности. Если второй раз, будет сигнализация сработает. Ну, вернее сказать, время уже прошло, поставилось на предупредительный. Если еще раз, то уже начинает подавать, огромные поворотники мигают. Вырубаем. Все, иногда ставим сигнализацию на охрану и включаем. Хоп, зажигание, то сигнализация сработает. Сработала. При этом двигатель заблокировался. Все, есть такое дело. Вот такая, ребята, сигнализация. Так, я говорил в предыдущем своем видео, что покажу установку на мотоцикл. К сожалению, видео не получилось снять, потому что очень дело было волокитливое с установкой сигнализации. Но я могу рассказать в следующем видео, как это сделать без проблем. Даже чтобы двигатель глушился на расстоянии пультом, прямо пультом. Ну, в общем, всем спасибо. До свидания. Пока. Забыл еще кое-что вам сказать. Есть один небольшой маленький нюансик в этой сигнализации. Короче, когда я устанавливал сигнализацию и долго заводил мотоцикл со стартера, при этом я на мотоцикле не ездил, аккумулятор сел.
И получилось так, что когда со стартера носивший аккумулятор заводишь, получается, что идет очень большой просадка электричества в системе мотоцикла, и сигнализация думает, что мотоцикл гоняют и подает звуковой сигнал. Ну, вы поняли, да, что я говорю? Но когда аккумулятор заряжен, этого всего нету. Чтобы такое было, нужно, чтобы аккумулятор практически полностью посадился. В общем, сигнализация мне нравится, хорошая. И что хотел добавить, что так получается, такая ситуация, что при запуске стартера на севшем аккумуляторе брелок издает сигнал сигнализации. Это, наверное, связано с тем, что у мотоцикла есть функция, что когда выключить питание сигнализации, то есть отключить от аккумулятора, идет сигнал на брелок, что сигнализация, что мотоцикл пытаются угнать. В общем, вот так-то. Но это я считаю нормально, в принципе. Когда аккумулятор заряжен, такого нет. Все, спасибо, пока.